Теперь я хочу как в иконки от HotInQuest И с лаунчером, но Вот перед началом поставьте лайк и я вам сейчас покажу, заходим в этот Play Market Ну а перед началом лайк и подписка Так, по, нажимаем поисковую строку И я спешим э, Скачиваем лаунчер Чтобы вы знали, на, первое надо Загрузить лаунчер где-то надо вот э, разработчика, дорогие друзья, лайки и Так, ищем... Э, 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 ну, я бы так сказал, э, где-то. Можно и сюда зайти, дорогие друзья. И скачать Плаунчер. Э, лаунджер э, темы скачать. И открываем. Но при начале лайки как всегда, подписка, дорогие друзья, и я теряю этот лаунчер. И так, и и еще, дорогие друзья, я бы сказал загрузить Снова поиск и загрузить icon pack Пещеры но ну, это будет здесь поиск, есть хотинг э... Ну и нам самым наградным на, на руме, а Здесь надо искать хотинг Айкон тоже надо И установить Ну и перед началом -ла лайк и подписка Где тут мы уже установили Это тут И вот это тут мы установили Надо открыть э Самый лаунчер, дорогие Но ну, перед началом подписка и лайк дорогие друзья Ну и так нас э -э Рубоческого загрузился видим им и надо зайти в самые главные настройки. Эээ... вот это вот. Зайти и так, нам не надо. Это есть, вот это нам надо. надо здесь тоже стиль менять, дорогие. Дорогие, дорогие друзья, но при началом здесь можно такое делать, можно так делать. Ну, как же, понятно, вам будет делать это э, рабочего стола, но рабочий стол по какому-то размер сетки надо сделать, надо, дорогие друзья, но ну, и эффект. Давайте планшет сделаем, ну, надо про версию, мы можем делать и другую, мы поставили, но ну, и масштаб иконок, тоже надо про версию, но мы и сделать такое делаем, мы, мы делаем, и можно еще, и, еще с Google Chrome, там строку поисковый виджет, Google. Google, Google. Google можно тоже менять Можно делать Можно, дорогие друзья, такой вот цвет сделать Ну, как... Можно оранжевый, зеленый, оранжевый Можно такой вот желтый Можно голубой цвет Ну, это на ваш вкус, но, дорогие друзья Ну, и, например, начало можно так сделать Я уже показывал Ну, давайте сделаем Где-то, где-то, где-то Где-то, дорогие Тут можно тоже, можно сделать, поставить синий Будет прикольно ну давайте мы поставим зеленый цвет. Но и блокирование рабочего -то, тоже хотите блокировать, тоже можете поставить это. Но при началом лайки здесь можно такое сделать, так сделать. Ну всякие функции можно делать, куда -то вам тоже понравится и Вести по горизонтали давайте поставим здесь можно язык поменять ну как видите нет языка меню надо тоже ориентация надо сделать дорогие друзья ну и стиль давайте такой вот стиль делаем, ну и такой давайте размер иконок делаем, ну и э, давайте голубой делаем цвет, давайте такой цвет делаем, давайте такой вот цвет злоум сделаем, и корень меню давайте делаем э, синий цвет будет прикольно. По 50, ну как мы видим, мы по горизонталю э, все сделали, мы порой, так мы, док э, можно сделать так, можно этот э, нижний там, приложениях э, дока там, где, вот так можно делать райдуху, можно делать, где, где приложение. Ну ладно, мы сделаем обычный. Ну, дорогие друзья, давайте мы док, давайте мы сделаем такой вот док второй, нам нравится. Но для начала лайки и подписка, дорогие друзья, и можно такое делать. такое можно делать. можно и такое можно делать, ну, и такое, как вы хотите, и папки, здесь директории, колер фона можно делать, если, ну, я бы белый прочитал, будет интересный цвет, ну, и такой вот цвет можно делать, ну, любые цвета можно тут здесь менять и делать, дорогие, ну, что по кастомизации, так мне неплохо, ну и здесь можно, тут столько, где... так можно сделать, ну разные функции, можно и по, по... дойте родин, ну белый давайте делаем, ну и давайте, как мы делали, то надо проверсию давайте мы по, по, по теме кастомизации иконок, самих э, тем можно менять тему дорогие друзья, вы хотите на любой, можно закрутить свою тему, дорогие друзья. Дорогие друзья, можно загрузить неплохо будет и применить тему. Вам будет тоже будет радовать на рабочем столе тема. Вот такая вот тема тоже и, будет радовать, что немало вам тоже понравится, дорогие друзья. Ну и такая вот тема тоже вам порадует. Ну и хотите, можно поставить другую тему. Э -э можно, можно делать это на про версию, можно так Аксон 2 применить. И будет интересно, будет такого аксон 2 тоже будет немало я уже показывал в других роликах. Но э, кастомизации вам тоже понравится. Вы поставите лайк. Ну и давайте еще немножко две темы покажу на, на любой вкус. На двое лайф поэм, или как называется, давайте мы лайк улепили, дорогие друзья. И вот так только третья тема уже показывал, но кастомизации вам тоже понравится этого нового лаунчера. И, и, и так, но ну, и при мы, мы сделали три, три, давайте четвертая будет у нас. Flower четвертая будет называться Clear Doll Line. Это надо про с, с, спи. Давайте мы сделаем спай и п. Ну и вам понравится. Вот так тоже четвертая тема, у нас так выглядит рабочий стол, что там такое, с иконками, ну, мейдок. мы делали такое, ну, у меня два, надо удалить, надо, почему-то у меня два, ну, и вам тоже понравится, ну, давайте же приступим к ролику, так, и можно еще, давайте мы иконки, вот, Хотинг КС мы поставим вот такой иконки. О, давайте, дорогие друзья. Локал, давайте мы здесь я делаю вот такое вот. Пины можно здесь просто применить, можно делать Можно такие вот обои поставить, дорогие друзья. Вот такие вот для рабочего стола вам понравится. Немало тоже, немало. Вот такой вот, вот хотинг один. Хотинг фона один будет называться обои. Эти, эти тоже вам понравятся. Немало, что кастомизации рабочего стола. С иконками тоже комбиторно порадует. Но, дорогие друзья, мы можем еще сделать немало, что не важно, зайти снова в локал и поставить другие обои, но и с другими обоями будет покруче. Ну, давайте мы другие обои применим и посмотрим, что по кастомизации других обоев, дорогие друзья. Ну, вам ролик стоит улепить и лайк. Like, давайте мы такое делаем, будет Tinder для э, такие вот э, кастомизации и вам понравится, дорогие друзья, вот такой вот кастомизации э, нового хоть и вас э, хоть иschaft, э, э, но и но э, обои такие вот тоже. Ну и можно еще делать на парушку две вот эти обои тоже будет четыре два Ну лайк влепите, дорогие друзья, на этот видеоролик, дорогие друзья, лайк заслуживает этого ролика. Но Здесь можно зайти снова в обои, дорогие. Ну и такие вот обои применить, дорогие. Третьи обои будут. Такие вот обои. Но ну, неплохо бы и по рабочему столу и кастомизации. Такие вот выглядит. Ну, если, если бы будем делать, ну, подождите. Мы случайно вышли. Ну, давайте мы посмотрим локал и делаем еще для парочку. Четвертая будет. Даша, а, а Ну и такие будут обои, четвертые будут обои, и пятые, такие вот обои, и пятые тоже неплохие обои, пятые. Ну и пятые будут такие вот обои, и, ну если делать свайп, вам тоже понравится. И, да, <связь> это какие-то рекламы, нам не надо для девушек, ну, нам не надо этого, этого рекламы. Но если вы хотите, чтобы э, делать, можно еще пятые бои поставить для кастомизации. Вам то, что понравится, вы цените видео лайком, дорогие друзья. Ну и, дорогие друзья, подписывайтесь на мой канал и... Ну и то, такие выглядят тоже. Можно здесь что-то что-то кастомизировать, рабочий стол. Ну, как мы вам говорили, вот такого мы сделали. Ну, если вы хотите, можно кастомизировать еще настройки, зайти этого рабочего стола. Ну, и можно что хотите делать и кастомизировать. Папка по папкам, что поколь можно делать, можно делать и такой вот циничет. Но, ну, вам понравится такие вот лаунчеры на неплохой стиль. На 2025 год зайдет стиль кастомизации и да, так далее. Ладно, дорогие друзья. И на парочку я бы показал зайти снова в обои. И локал зайти... Ну и зайти снова сюда в альбом и применить следующие обои. Такие вот будет обои у нас. Обои будут у нас уже я обои будут... Нас на неплохая кастомизация. На... И так далее. Ну, лайк заслуживает этого видеоролика. Ну, вам такие кастомизации понравятся. И э, вот такая вот кастомизация, что неплохо, и для рабочего стола подойдет. Э, кастомизация с... Но вот так мы применили обои эти снова. Смотрим, такие вот неплохие обои, но... Ковд и вовны, одна из универсальнейших ковд. Мы звук... вот так выглядела, на дорогие друзья. Вот так мы сделали в Ну и давайте на парочку других обои применим еще на парочку, чтобы было интересно. Давайте еще обои остальные применим и посмотрим, как как и остальные вам, нам будут выглядеть на рабочей столе. Ладно, дорогие друзья. И вот так выглядят эти обои тоже. Неплохо, кастомизации. И так далее. Но про лайк лепите. Но и следующие обои будут уже немало что важные, что отметить будет. Ну и вам, эти обои остальные будут, я покажу вам, и как мы кастомизировали ваш рабочий стол. Ну и мы э, вот такие вот э, кастомизации неплохая, так. Вот так мы делаем, вот так тоже, кастомизация неплохая, ладно, дорогие друзья. Вот так мы делали в Xiaomi в стиле Hotting э, -вес, иконки и рабочий стол, и рабочего лаунчером. Ладно, дорогие друзья, такое вот мы сделали, кому-то понравятся эти иконки, там, э, ну и можно еще видеть часов можно, что можно такого можно делать, увеличить, уменьшить, ну ладно, дорогие друзья. Всем пока. кому вам понравилось дорогой, это видео, ну и не забудьте поставить лайк, дорогие друзья, и подписаться на мой канал, ладно? Итак, мы сделали васильми из Pack, неплохо, но и вам понравится стиль и кастомизация и так далее. Кастомизация неплохая, но вам точно понравится, и вы поставите на это видео лайк, дорогие друзья. Вот такие вот с с Icon Pack, но что немало снова статьи настройки можно, еще что делать, док, и там. Я уже показывал этот док, так будет понятно тоже. Мы этот док уже смотрели, этот док, бэкграунд. Ну, я второй я поставил, ну, дорогие друзья, неплохо так, по кастомизации и так далее. Но вам понравится и все. Можно еще про версию, если вы хотите снова. Можно тут еще про версию. Да, можно делать свой рабочий стол. Ну, можно такое еще делать. Ну, так мы делали неплохо. По рабочему столу и по айкон по дорогие гибрид ладно вам понравится и можно еще делать кастомизировать свой э, рабочий стол до неузнаваемости э, в этом ролике ладно вам понравится и стиль и кастомизации и так далее рабочий стол и, и так далее и, и, да, и, так далее. и вот такие вот э, э, кастомизации и рабочий стол с темами сегодня показал, можно что тут сделать можно и тут делать ну кастомизировать как хотите свой рабочий стол и что хотите можно что, что сделать я показывал можно так сделать можно что можно сделать дорогие друзья что немаловажно вам тоже понравится мы этот э, свайпер уберем и будет вам тоже понравится, тот кое вот стиль тоже но если вы зайдете снова свои настройки э, но и вы поставите свайп, и будет покруче дорогие друзья ладно вот так мы делаем ассиомим стиль неплохой но и кастомизация рабочий стол вам тоже понравится, и вы поставите на это видео лайк и подписывайтесь на мой канал, дорогие друзья. Ладно, такая вот кастомизация вам рабочего стола понравится, дорогие друзья, и в этом ролике вы поставите лайки, ну и подписывайтесь на мой канал, дорогие друзья. Ну и неплохо так кастомизации. И то что-то по темах тоже неплохо, темы можно менять, ну и хоть, что хотите, можно еще ставить. Ладно, дорогие друзья вот так мы сделали в 8 мире, темы неплохие тоже, вы хотите, можете кастомизировать свои темы и так далее, дорогие друзья, ладно, всем пока, ставьте лайк и подписывайтесь на мой канал, дорогие друзья, ладно, и увидимся у новых Пока-пока, чао. но и кастомизация рабочего стола неплохая, но и вам точно понравится, и лайка того, этого ролика э, заслуживает лайка и подписки. дорогие друзья. Ладно, всем пока, и до скорых встреч, увидимся, нахуй, пока-пока, чао. Ну и лайк улепите, дорогие друзья, на этот э э ролик. Дорогие. Всем пока и спасибо за просмотр данного видео. Ну и такой кастомизации я вам рабочую оставляю за икон пак от э, можно что делать, можно что здесь. Но кастомизация, ну неплохая кастомизация и рабочего стола и так далее. Тут здесь можно кастомизировать, как хотите, можно еще настройки зайти и посмотреть. Э, настройках э, доки можно менять э, и что-то хотите и кастомизировать бэкграунд я уже показывал не буду много показывать и можно еще 10 э, мы уже мы, давайте э, сделаем и папки здесь тоже мы показывали и кастомизировать можно еще про версии если хотите можно еще э, э, сделать но ну, я это на ваш дорогие друзья ладно вот такая вот кастомизация неплохая, но и вам понравится, дорогие, дорогие друзья. Можно такое делать, и набор иконок мы уже вам показывали, дорогие друзья. Но и вам эта кастомизация на 2005 год э, зайдет. Ладно, дорогие друзья, всем пока. И подписывайтесь на мой канал, дорогие друзья. Ставьте лайки и колокольчик, подписывайтесь на мой канал. И э, жмите кнопку лайка и, и подписка тоже, дорогие друзья. Ну и палец вверх ставьте, кому понравился данный, дан, данный ролик ролик вам тоже понравится стиль кастомизации что и там что такое ладно кастомизация вам неплохая но вам тоже понравится и стиль кастомизация рабочего и так далее ладно э -э, кастомизация неплохая но и, и с виду интересно да ставьте лайки и подписывайтесь на мой канал э -э, лайки и подписка и увидимся дорогие друзья в новых э -э, роликах или видео ну дорогие друзья ну, кастомизация неплохая для такого от рабочего стола, и с иконками от хайп, от хотинг, -э, и рабочего стола. Ну, всем пока, чао, увидимся, новых видео, пока-пока, чао, лайки, подписка.